Так, мы продолжим, значит... Да, соответственно, схема, которую мы, бастуя в прошлый раз, в первый раз схема вот это вот с ботами и повышением ставки до бешеных высот за доли секунды, она уже были отменены, эти лоты, они уже решили применить другую схему, вот такую с зависанием. С зависанием ставки, и ты не можешь всю сессию повысить ставку. Соответственно, наперстки только уже в другой интерпретации. Uh -huh, uh -huh. Дальше. Проводились четвертые торги уже. Там вроде бы таких не было ситуаций ни первых наперстков, ни вторых наперстков, но там просто были игроки, которые повышали ставки просто что там до 376, а арсенально дошла до 700 тысяч гривен в год. То есть это в день предприниматель должен практически 2000 гривен в день заплатить в день, чтобы иметь право работать на арсенально. Это нереально. Если там касса в сезон, это сезонный бизнес, касса в сезон там в лучшем случае до 4000 гривен. Это касса. Касачью. Оттуда надо заплатить зарплату, зарплату расходники, расходники оплатить. Расходники, да-да-да. И, угу. и отдать 2000 гривен. Ну, то есть это Но, нереально. Да. это Хотя Виталий Владимирович этого не понимает или делает вид, что он не понимает. Ну, бизнесом никогда не занимался. И они бьют все себе, себе в грудь говорят, это выбор предпринимателя. Соответственно, ага. люди, которые работали изначально на этих местах уже много лет, они себе наработали базу постоянно у клиентов, они работают. Ну, да. И э, многие люди, у кого там одна-две машинки, представьте, где он возьмет такие деньги, чтобы торговаться за 700 тысяч гривен в год. Более того, что эти деньги, э, человек, который приближенным там от власти он то платить не будет а обычный предприниматель есть у него одна две машинки uh -huh. где он их возьмет чтобы торговаться и работать и выгодно ли ему будет работать соответственно люди которые э, торговались э, и не выиграли свои места на которых они работали uh -huh. много лет они продолжали работать на них э, а как а как же э, забрать эти, выгнать оттуда людей. Ну, с помощью из новых правил благоустроя. Приехать, дернуть эту машину, завести нашу на штрафплощадку э, и не отдавать ее потом. Или, от, дать возможность Или отдать возможность предпринимателю выкупить, то есть бизнес да. новый. Выкупайте свои машины. Да. Э, вот да. такая вот ситуация. Ну, а я как вот. лидер общественной и организации. Упал да. еще под давление. Вот здесь вот на метро Олимпийской предпринимателя, который тут работал, работал много лет, забрали две машины. Одну забрали, он поставил другую, забрали вторую машину. Uh -huh. Так вот, и я как один из самых активных, то, что подавал даже иск в административный суд на оскарживание этого 300-го распоряжения. Попал, так сказать, в поле зрения народного депутата Дмитрия Белоцерковского, который вообще-то изначально был э, директом, директором департамента благоустрия места Киева. Севастопольская эта команда, mm -hmm. молодой человек, приехавший из Севастополя, без конкурса был поставлен крючком на конкурсную должность который до этого никогда не был скорее, связан с благоустройством, ну и в принципе и тем нет. более в бизнесе ну <п> да в общем, такая вот ну и вот, <fez> значит, вы секундочку, вы не прошли эту процедуру вернее, прошли, не победили будем говорить, да, не победили при этом четко прошли изнутри узнали всю эту кухню и выходом вы для себя нашли что? То есть самовольно ставить? Ну, я условно, надо я условно называю это самовольно, потому ага. что э, начиная с 2011 года, ага. я уже не помню точных дат, но где-то в 2011 году э, у меня была ситуация, был составлен протокол э, на меня по 164 и по 160 статьи в Святошинском э, районе. И ага. э, по админке 164. Торговля без лицензии, а без дозволу, если он будет членом законодательства. Uh -huh. 160 ⁇ я торговля с рук на установленном месте. Uh -huh. и, и я в суде доказал, что эти документы 164 и 160 в данном случае они к нам не применяются, потому uh -huh. что это не торговля с рук, а со специально оборудованного автомобиля. Uh -huh. а, а на размещение, ну то есть там участковый потребовал от меня дозвол на размещение вот этой вот кавы, что ты тут торгуешь. Угу. Естественно, такого у меня не было, и он составил на меня по 164 протокол В суде угу. я его угу. разбил. То есть в суде было доказано, что чинным законодательством не передбачено, а не дозволу на размещение транспортного засоба, из которого выдается торговля кавами и такими безалкогольными напоями, угу. а не дозволу на... Торгівлю із транспортного засобу, обладнаного, обладнаного для торгівлі кавами та безалкогольними напоями. Відповідно, маючи цю цей, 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 ухвалу суду, я почав аналізувати чинне законодавство і зрозумів, що у ці до мене ж це не перша участкові приходив, усі ці uh -huh. вимоги. Дай мне дозвіл, что ты тут можешь торговать. Uh -huh. uh -huh. Именно в этом месте. Извиняюсь. Uh -huh. Алло.